Вы не будете пить подряд все таблетки. Что же в первую очередь в вашем образе жизни создает и поддерживает болезнь? Когда нет нормального цикла и овуляции, то первое, что нужно восстанавливать, это работа с собой и с яичниками дает замечательные результаты. Тело и психика едины. Временное нарушение работы органа, вызванное, как вы знаете, прежде чем реализоваться в теле, болезнь пускает корни в душе, в психике, в сознании. Там основная причина, которая проявляется позже, через время, на физическом теле. Мне часто пишут женщины с просьбами помочь восстановить здоровье, восстановить менструальный цикл при истощении яичников, особенно после приема гормональных контрацептивов. Особенно если женщина долго не может забеременеть. Но дело не только в оральных контрацептивах, которые влияют на снижение функции яичников. Существует много других причин, и не только в теле. Как вы знаете, тело и психика связаны. Каждый орган в человеческом теле имеет свое отражение в психике. Работа органов, их состояние влияют на наши эмоции, на наше мышление, на наши поступки и наоборот. Тело и психика едины. Временное нарушение работы органа, вызванное стрессом, переутомлением, токсичным мышлением или чем-то еще, тоже отражаются на поведении человека, на его мыслях, на его поступках, на его органах. Это важно, потому что существует и обратный процесс. Состояние психики человека влияет на состояние органов и всего организма в целом. Это дает вам понимание и вместе с тем большие возможности. Вы можете менять свои взгляды, поступки, учиться новым навыкам, делать конкретные действия, которые вас наполняют, и ваши органы будут восстанавливаться. Тогда вы не будете пить подряд все таблетки, вы будете слушать себя и прислушиваться к самой себе. И когда вы внимательно, с любовью будете слушать себя, будет понимание, а это даст вам энергию задуматься, что же в первую очередь в вашем образе жизни создает и поддерживает болезнь. И попробуете это изменить, и будете менять. Как же восстанавливать яичники, спрашиваете вы? Да, восстановление яичников – это тема очень важная. Когда нет нормального цикла и овуляции, то первое, что нужно восстанавливать, это внутреннюю расслабленность и принятие. И, естественно, вместе с этим яичники и надпочечники. А затем уже двигаться дальше. А какие же особенности психики и здоровья у женщины, у которой снижена функция яичников? Естественно, она, скорее всего, находится в стрессе. Формируется низкая самооценка, растет вина, неуверенность в себе. Раньше начинается переменопауза, нарушается работа нервной системы, а значит нарушается работа других желез внутренней секреции, щитовидной железы, надпочечников, поджелудочной и многих других. На снижение функций яичников реагируют и другие органы. Почти всегда, когда снижена их функция, забеременеть очень и очень сложно. Но можно восстановить и забеременеть. Может быть невынашивание беременности, нарушение цикла и другие женские проблемы. Как же из этого выйти? Что можно сделать самой? Какие есть подходы к яичникам на физическом плане и к самой себе на душевном плане? Подходы есть, и, как всегда, они простые. Первое, что нужно сделать, это снизить уровень стресса. Второе. Для повышения самооценки научитесь себя хвалить. Женщина в состоянии пониженной функции яичников особенно беззащитна и уязвима. Она может винить себя во всех смертных грехах и ошибках, в том числе, что сделала аборт, в том, что пила таблетки, в том, что когда-то давно сделала что-то и через много лет думает об этом. Не нужно себя винить. Это сделает только хуже. Наоборот, ваша основная задача в период восстановления и на всю оставшуюся жизнь хвалить себя за каждую маленькую малость и ни в коем случае ни в чем себя не обвинять. Примите за правило, что вы ни в чем ни перед кем не виноваты. Это просто урок от высших сил и судьбы лично для вас. Да, это не просто принять. Я знаю. Но вы мудрые. Вы сможете это сделать. Третье.
Если вам за 40, то снижение функции яичников – это первые сигналы о старении организма и приближающиеся к новому периоду вашей жизни. Вам нужно попробовать изменить отношение к зрелости, а потом к старости. На самом деле это не старость, а зрелость и переход в другую фазу своей жизни, фазу мудрости, принятия и полноценного проживания жизни. Четвертое. Правильное понимание работы яичников в психологическом плане неразрывно связано с началом и окончанием дела. Есть такое понятие, как смерть и возрождение. Это процесс, когда завершение или умирание одного дела дает начало чему-то новому. Это происходит каждый день и в суточном ритме, и в любом другом деле. Старое отжившее достигает своего апогея, и в этот момент происходит рождение нового. Используя эту аналогию, представьте, что в яичниках постоянно идет такой хороший переход к чему-то новому. В вашем организме яичники являются тем самым волшебным органом, где тьма превращается в свет новой жизни. Яичники являются органом смерти и возрождения месяц за месяцем, год за годом. Это ваш волшебный орган. Так же, как в почках происходит переход страха в жизненную энергию, а в печени рождается сила, которая может превратиться в гнев, если его не использовать по назначению, он будет истощать вас. Точно так же и яичники дают ресурсы для завершения старого цикла и начала нового. Каждый менструальный цикл в яичнике созревает яйцеклетка, но ее сила и качество зависит от груза незавершенных дел, которые женщина тащит на своих плечах за собой. Если старое не завершено, не отпущено, если голова забита старыми сожалениями, виной, неприятием себя и мира, обидами к миру, к мужчинам, к самой себе, то новой яйцеклетки не будет вовсе или она будет слабая. А это потенциал для будущего ребенка. И слабым потом будет желтое тело. Оно не сможет согреть и удержать зародыш. А как же завершать дела, вы спрашиваете? Как это сделать, если яичники подавлены и долго не могут восстановиться после гормонов, абортов, стресса? Сложность здесь заключается в том, что у нас существует страх смерти. Чтобы восстанавливать яичники, скажу в метафорическом сейчас смысле для вас. Необходимо научиться умирать для того, чтобы рождаться заново. Умереть для прежней и родиться для новой себя. Для современного человека сейчас это очень и очень сложно научиться проходить через самую глубокую точку. Но это возможно. Каждый человек это может. И вы тоже. Когда вы возрождаетесь заново, чистое, принимающее, расслабленное, это восстанавливает вас и ваши яичники. Может, это кажется слишком сложным, но я знаю по опыту других женщин, что грамотная психологическая работа с собой и с яичниками дает замечательные результаты, чудесные результаты. И пятое. Начинайте, наконец, делать конкретные действия для восстановления своего здоровья и своих яичников, своего организма. Прежде всего, это немного изменить питание. Не радикально все менять, нет, немного изменить. Потом начните делать специальные упражнения для возрождения яичников. Добавьте лекарственные травы, которые направлены именно на лечение истощения яичников. Потом специальные БАДы, медитативная практика и, естественно, психотерапия. Все это я даю на индивидуальных онлайн-консультациях по видеосвязи, которые помогли уже многим женщинам стать здоровыми и реализовать свою мечту. Когда у вас будет возможность, вы можете позволить себе записаться на консультацию по ссылке под этим видео. А прямо сейчас я желаю вам научиться принимать и отпускать и скорейшего восстановления яичников и реализации своей мечты. И спасибо, что посмотрели это видео до конца. Подпишитесь на канал, мне будет очень приятно. И я желаю вам счастья. Всегда ваш доктор Павел Сапего.